Привет всем, друзья! В этом видео расскажу, как сделать своими руками быструю в изготовлении свечу-лампу, которая не боится сильного ветра. И светит, я сказал бы, не слабо. Для изготовления самоделки понадобится стеклянная бутылка. Этикетку с нее необходимо снять. Я ее заранее замочил в воде. Теперь понадобятся обыкновенные хлопчатобумажные нитки. Отступив от дна бутылки пару сантиметров, их надо ровно побольше намотать. Нитки нужно намочить спиртом, керосином или розжигом для костра. Пропитанные нитки надо поджечь. Теперь необходимо дождаться, чтобы вся горючая смесь сгорела. Обратите внимание, как я бутылку держу. Дном кверху. И вы также должны сделать. Нам надо, чтобы дно бутылки максимально разогрелось. Горючее практически сгорело. Теперь бутылку нужно опустить в холодную воду или, как я, в снег. И дно сразу ровно отвалится. Теперь нитку можно убрать, она больше не понадобится. На наждачной бумаге острые края надо затереть. На следующем этапе понадобится жестяная банка. Ножницами необходимо ее порезать, как показано на видео, чтобы получилось множество лепестков. Все лепестки нужно выгнуть в разные стороны. Через одного один лепесток в одну сторону, другой в другую. Пришла пора протянуть веревку. Должна получиться подвесная конструкция. В центре банки нужно установить свечку. Крышку с горлышком нужно открутить. Надо поджечь свечку и установить стекло. Стекло в жестяную банку очень плотно входит, и выпасть из нее шансов нет. Теперь надо натянуть веревку и на горлышко бутылки установить любое кольцо. Теперь лампу можно транспортировать или где-нибудь подвесить. На улице дует неслабый ветер, а огонь в лампе горит стабильно, гаснуть совершенно не собирается. Кому такая идея и хитрость для самоделки была интересна и полезна, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!